Ми спочатку працювали безпосередньо на машинах, але з часом стали дуже великі проблеми з паливом. Ми організували, дали клич по всім можливим знайомим і зібрали команду на велосипедах. Ось таким чином у нас зараз десь близько 20 людей на велосипедах. Они приходят к нас, оттремуют пайки, отрымают гигиену, отримуют лики для тех людей які потребуют и выезжают уже безсредн. В, в большом чате нас почти 500 человек. но это как мы до этого волонтерства в красном кресте мы сначала вообще искали где себя приткнуть мы ходили на блокпосты, грузили там песок, вот везде по городу, где нужна была какая-то помощь. это красный крест. я звоню в большая морская 20. Вот это прямо идеальный был вариант. Мы и катаемся, и тренируемся, и людям помогаем, и общение живое получаем. Это прям было вот вообще то, что надо. Да, мы уже у вас под подъездом нашли вас. Здравствуйте, вы Николай Ильич. Мы к вам, Красный Крест. Спасибо. спасибо. Вам спасибо. Берегите себя. Ну, стараемся, как и стараемся. Mm -hmm. Стараемся. <laughs> Ветераны со Второй мировой. Я же участник войны. Той. Той войны. Это люди, которым хочется помогать. Которые не выходят из дому годами, и они просто счастливы, что к ним приехали. И Бабушка одна мне говорит, вот я столько лет смотрю из окна квартиры на улице, я даже там не была, она так была благодарна, что мы приехали, и ради таких людей хочется просто ехать и ехать.